Don't believe anything he says. Oh, hallelujah. Are there some hallelujah people in the place? Есть здесь люди, которые могут сказать аллилуйя? Hallelujah! Come on! Давай, давай, давай. Come on! Can you give God praise for what he's already done? Мы можем прославить Бога за то, что он уже сделал? Можем? Amen. Come on! He's in the house! Он, Бог на этом месте. I'm telling you, he's in the house. Да, Сереж, он работает вроде бы. And he's already been working and moving. Бог действует, амен. Аллилуйя. And we've only just begun. Мы только-только начали. Раз, раз, два. Look at your neighbor and say, you haven't seen anything yet. Библия говорит о том, что мы еще ничего еще не познали, как должны были познать. Да. Are you getting this right? I don't know. Он говорит, спрашивает, а ты правильно переводишь? Я говорю, еще не знаю, что ты сказал. Listen. Послушайте. This is a good place to be right now. Это самое лучшее место, где бы вы могли бы находиться. The Holy Spirit has moved into this room. Я верю, что Дух Святой здесь очень, значит, серьезно работает. And I don't know what I'm about to do. А я даже не знаю, что я буду делать сейчас. But I know he's moving. Но я знаю, что он действует. And he has, there are things that are going to happen this weekend that are going to surprise you. Будут такие вещи, которым вы будете удивляться на этой неделе. Some of you have been praying for breakthrough for years, and you're going to get it this weekend. Многие из вас молились годами за прорыв, и вы получите его на этой неделе. Some of you have been praying for healing for years, and you're going to get it this weekend. А вы молились годами за исцеление, и на этой неделе получите. I'm telling you, I just heard a moment ago. Я слышал буквально минуту назад. God said, release it when you get up there. И Бог сказал вам, высвободи то, когда ты станешь сюда. He's ready to open up ears again to hear the word of the Lord. Что Господь откроет уши, чтобы слышать слово от Господа. If you want your ears opened up, just stand up. Если вы хотите, чтобы ваши уши открылись, вставайте. Father God, we give you praise. Отец, мы благодарим тебя. You are alive and well. Ты действуешь, и ты живой Бог. You have all power and all authority. У тебя вся сила. And you have purchased us with the blood of Jesus. И ты приобрел нас кровью Иешуа Мессии. We belong to you. Мы принадлежим тебе. We are your people. Мы твой народ. And you are our God. И ты наш Бог. And we thank you, God, that you're doing a new thing. И ты делаешь новое, Боже. I give you praise that today. Я славлю тебя за новый день. It's a new hour. Это новый час. And Lord, you're about to pour upon your people a fresh anointing of your Holy Spirit. И ты зальешь новое помазание Духа Святого. I thank you, oh God, that you are going to open the ears of your children. Я благодарю Бог тебя за то, что ты откроешь уши. And I declare right now. И я провозглашаю сейчас, ears be open in Jesus' name. Чтобы ваши уши открылись во имя Иешуа из Назарета. Ears be open in Jesus' name. Открытые уши, чтобы слышать. Hear the voice of the Holy Spirit. Слушайте, слышите голос Духа Святого. Say, speak now. И скажите, говори. For your servant listens. Слуга твой слушает. We give you praise, oh God. Мы прославляем тебя. He's gonna open up eyes to see. Он откроет наши глаза, чтобы видеть. Lord, I pray right now you give us prophetic eyes. Чтобы ты открыл наши глаза, пророческие глаза. Open our eyes to see what you're doing now. Чтобы мы увидели, что ты делаешь сейчас. Open our eyes to see what you're going to do. И то, что ты будешь делать. And right now I declare eyes be open in the mighty name of Jesus. Я провозглашаю, что ваши глаза откроются во имя Иешуа из Назарета. We give you praise, God. Мы прославляем тебя, Господь. Hallelujah. Аллилуйя. Аллилуйя. Ой-ой-ой-ой-ой. You may be seated. Присядьте, пожалуйста. Young lady. Девушка. The Lord says you're a fire starter. Ты у нас как сказать, пожарник, который начинает пожар. And зажигатель.
And that he has given to you a contagious faith. Бог дает тебе именно вот эту веру, вот, ну, которая, ну, заражает других, как бы сказать, заразное такое состояние. And I heard him say that you have the ability and the authority Я слышу, что он говорит, у тебя есть возможность и власть. To release the gift of faith on other people. Чтобы ты высвобождала дар веры на других людей. Because this is the hour and the season for faith. Потому что это время веры сейчас. Для восстановления для Церкви Божьей. The church needs to come alive again in faith. Община должна быть живой в вере. And this is our hour and our season. И это время, которое Бог нам дает. Jesus said, when the Son of Man returns, Иешуа говорил, когда Сын вернется, will he find faith on earth? Найдет ли он веру на земле? You know, I think he said that. Я думаю, что он сказал это потому что. So that the last day's church would be a little upset about that. Чтобы церковь последнего времени немножко была обижена. You talking about us, Jesus? Ты что, ты о нас говоришь это? You're asking whether we're going to have faith. Будем ли мы иметь эту веру? I think he gave us that word to stir us up. Он дал это слово, чтобы в нас возбуждать ревность. Чтобы мы были поколением этой общины. Чтобы мы восстали в большей вере, чем еще церковь когда-либо видела. Молодец, спасибо. Я возьму веру. I want faith. Я тоже хочу веру. I want to be full of faith. Я буду, хочу быть полноте веры. Аминь. Я хочу faith. Быть полноте веры. Полнота веры. So, sister, come here. Да, сестричка, давай сюда. I want you to release the gift of faith. А теперь можешь освобождать дар веры на людей. Если вы хотите, принимайте. Боже, они видят, как ты видишь. Ты поднимаешь их на высокое место, чтобы они могли посмотреть твоими глазами. И все то, что большое и страшное, становится в их глазах маленьким и ненастоящим. Как с высокого полета, когда большие дома превращаются в крошечные, как будто спичечные коробки, так большие горы безбожие превращаются в ничто, в декорации во имя Иешуа. Ты поднимаешь их на высокое место, и они могут подловить ветер, раскрыв свои крылья, и лететь, как орлы. И они просто ловят твою волну. И это люди веры, которые побеждают лукавого, побеждают зверя, побеждают безбожие, побеждают противостояние во имя Иешуа. Амен. Амен. Аллилуйя. Аллилуйя. Sister, I heard the Lord say, you got it. Как? Brother in the red, I heard the Lord say, you got it. Я вижу брата, который в красной футболке. Ты получил. Сестра, которая в белой футболке, там тоже вы получили. Это дар веры. Да? Аллилуйя. Аллилуйя. Амен. Аллилуйя. Where's the brother from Belarus in the green? There you go. Женя, иди сюда. Женя из Беларуси. Из Беларуси. Belarus. Brother, I heard clearly the Lord Я say слышал очень ясно. That you are a gatherer and a reconciler. Ты тот, кто собираешь и примиряешь. And you will spend your entire ministry gathering and reconciling. Все остальное служение ты проведешь собирателем и восстановителем. And I heard, hallelujah. And I heard the Lord say there will come a day. Я слышал, как Господь сказал, придет время. Well, you will lose count of all of those that you've gathered and seen reconciled. Что придет время, когда ты перестанешь считать тех, кого ты примирил и собрал. But I also heard the Lord say. А также слышал, что Господь сказал тебе. He's going to send you into some dangerous places. Он пошлет тебя очень опасные места. Because he can't find others who are willing to go. Потому что он не может найти тех, которые готовы пойти.
Because there's some people in dangerous places that need to be. Потому что есть люди, которые в тяжелом состоянии, в опасном месте. And God gives you a gift and anointing to do that. И Бог дает вам те помазания и возможность это сделать. And so we bless you, we pray for you. Благословляем, молимся тебя. Opens those doors. Чтобы Бог открыл те двери. We thank you, God, what you're going to do. Благодарим тебя, что ты будешь делать в жизни Жени. We thank you that it will not even be known. И то, что не будет даже знаемо или познаваемо, until we get to the other side, пока мы не придем в вечность, мы не узнаем об этом. How many have secretly come out of their darkness and their bondage? Как многие вышли из темноты, из уз, которые они покинули. Because this brother took on the assignment. Потому что он сказал да. And we bless him in Jesus' name. Мы благословляем его во имя Иисуса. Hallelujah. Give the Lord praise. Аллилуйя. Слава Богу. Well, praise God. I'm Слава Богу. It is good to be here. Хорошо быть здесь. It's yeah. I've missed you guys. Я так за вами соскучился. Whenever the ladies were here this morning dancing, I actually got tears in my eyes. Когда женщины, сестры танцевали здесь, я просто расплакался. I love the beauty of messianic worship and dance. Мне так нравится вот это чудесное поклонение, хвалы и танцев, именно мессианское поклонение. I love the festive anointing that is on you. Мне нравится вот это радостное вот торжество, помазание этого торжества на вас. And I'm believing. Я верю, that one day, что в один день, I'll learn how to dance. Танцевать. Praise God. Слава Богу. Well, we're so excited that the opportunity was given to return back to the international ministry. Я очень рад, что мы получили возможность вернуться в это интернациональное служение опять. We still can't get into the EU. Мы до сих пор, то есть я не могу еще въехать в Европейский Союз, как американец. Но я смог приехать в Украину. So, we're just excited because, listen, I just heard the Lord say so many things just a moment ago in worship. Я так рад, что мне это получилось, и потому что Господь начал говорить еще раз, еще очень много вещей, которые бы хотелось поделиться. And listen. Послушайте. We are about to step into a season. Мы почти вот скоро вступим в этот период. Of fulfillment of promises and prophecies. Исполнение обещаний и пророчеств. We are right now in a divine shift. Мы как раз сейчас в божественном переходе. And I'm here to affirm that God is not sleeping. Я хочу здесь сказать, что Бог не заснул и не спит. God does not slumber nor sleep. Он не дремлет и не спит, хранящий Израиль. God has not forgotten. Бог не забыл нас. God is at work. Он в действии. And he's moving upon his church in a new way. Он работает над церковью новым путем. Because there is right now there is a purging going on. Сейчас проходит такой как бы вот вытаскивание, как бы сказать, прополка. And there is even right now a falling away. Даже сейчас происходит, что многие уходят от веры. But the falling away is good. Но иногда этот отход, он даже хорошо. Because they were never apart anyway. Потому что они не были частью вообще ничего. One who has ears. Понимаете, чем? Те, кто слышит, пускай слышат это слово. God's purging the dead wood out of his church. Бог забирает это сухие ветки из своей общины. And he's releasing a fresh new fire upon his people. И Бог высвобождает свежее помазание Духа Святого своего огня на свой народ. And we will not continue
to do ministry as usual. И мы не сможем продолжать служение, как мы делали раньше. We are going to step into a greater anointing of His power and authority. Мы почти уже или мы вступим в большее помазание и власти от Бога. We're going to hear God clearer. Мы начнем слышать более ясно Божий голос. We're going to experience the cleansing and purging of God in us. Мы начнем переживать очищение, которое Бог будет делать внутри нас. The removal of dead works in us. И когда Бог будет нас освобождать от мертвых дел. How many of you are ready for God to purge everything out of you? Как много из вас готовы, чтобы Бог освобождал вас от мертвых дел? That you've been blind to. Вещам, которые вы были даже ничего не видели, Бог хочет, чтобы вы прозрели. Для многих из нас личные переживания, потрясения проходят новое. God is still in control. Бог все равно в контроле всего. Listen. Послушайте. The impact of COVID all over this globe has been staggering. Влияние вот этого ковида на весь мир, он удивительный. I've been amazed at those who've bowed their knee to fear. Вы знаете, я удивлялся, как многие люди преклоняли свои колени перед страхом. But we are not people of fear. Но мы не люди страха. Fear is a spirit. Дух, вот этот страх, это дух. And God didn't give it to us. А Бог не дал нам духа страха. And we take authority over that spirit of fear. И мы берем власть над этим духом страха. And we say, fear go in Jesus' name. Оставь нас, всякий дух страха. Fear go in Jesus' name. Оставь нас во имя Иисуса. Fear has bound so many people. Так много страх подчинил людей. It's kept people normal. Что они держат его их как бы в нормальном состоянии. How many of you know we're not called to be normal? Вы знаете, что мы не призваны быть нормальными людьми. We're called to be supernatural. Но мы призваны быть людьми сверхъестественного. Supernatural. Сверхъестественного. Is there anybody hungry for more of the supernatural? Как много из нас сегодня жаждет сверхъестественного? Well, yes and amen. Да, аминь. And here's the thing: we cannot manufacture the supernatural. Знаете, мы не можем подделать сверхъестественное. Only God can produce it and release it in us. Бог может это соделать сверхъестественно внутри нас. But those who are hungry. Но те, кто жаждет. Those who rise up in faith. Те, кто поднимается в вере. Those who will know their God. Те, кто знают своего Бога. Will do great exploits. Мы сделаем намного больше, чем мы ожидаем. I heard the Lord say clearly. Я знаю, слышал, что Господь говорит четко. My last day's church. Церковь последнего времени will operate in the same anointing and power that the first church operated in. В силе Святого Духа, как и община первого столетия. Come on! Да. Legitimate естественные signs and wonders, чудеса и знамения, will return to the church. Они вернутся в его церковь. Wow. And the Lord is beginning this process even now. Господь начинает эту работу прямо сейчас. And и you're not alone. Вы не одни в этом состоянии. Because he's doing it all over the world. Потому что он делает это во всём мире. It is the hour of the remnant. Это время остатка. And remnant does not necessarily mean small. Остаток не означает мало. It just means those who remain. Это означает тех, кто есть, кто остался. Are you one of those who's going to remain? А вы часть этого остатка? Помните, он говорил, что ушли, да? А вы остаток? Because God has things. Потому что у Бога есть нечто для нас. That we would not know unless they were revealed. Мы это не узнаем, пока оно не откроется. Things we couldn't even think.
то, о чем мы не могли мечтать или же представить себе. Это о том, говорит Писание. И мы входим в это время. Я хочу, чтобы вы открыли место Писания. 16 глава Деяния апостолов. Acts chapter 16, verses 22 through 26. I don't have it. It's okay. You can, yeah. And it says the crowd joined in the attack against Paul and Silas. Что толпа разъяренная пошла против Павла и Силы. And the magistrates ordered them to be stripped and beaten. И привели его, чтобы их побили и как бы сказать, раздели. And after they had been severely flogged, и после того, как они были побиты, they were thrown into prison. Их кинули в темницу. And the jailer was commanded to guard them carefully. А стражнику приказали, чтобы их сторожили очень тщательно. Помните это место? And upon receiving the orders, так как он получил это приказание, he put them in the inner cell and fastened their feet in the stocks. Начальник тюрьмы, он оковал их, сковал их. But about midnight. Но посреди ночи. About midnight. Посреди ночи. About midnight. Посреди ночи. Suddenly. Внезапно. As Paul and Silas were praying and singing hymns to God. В то время, когда Павел и Сила воспевали Господу after midnight, после полуночи, suddenly, внезапно, say suddenly, скажите, внезапно, suddenly, внезапно, when is suddenly, когда это происходит внезапно, suddenly, внезапно, suddenly could be, внезапно может быть прямо сейчас, suddenly. Внезапно. Suddenly could be when you least expect it. Внезапно тогда то время, когда ты меньше всего этого ожидаешь. But with our God, но без Бога. There is always a suddenly. Но без Бога невозможно это. With our God, there's always a moment. Без Бога так будет момент. Where he breaks through. Когда он сам и пройдет через это вот время, прорыв. With our God, there's always a deliverance. С нашим Богом всегда приходит победа. With our God, there's always an end to the old and a beginning of the new. И с нашим Богом всегда есть конец прошлого и начало нового. With our God, there's always a coming out of and a coming into. С нашим Богом можно выйти откуда-то и войти во что-то новое. And I don't know what you've been through. И мне все равно, через что вы прошли. Right now, и мне все равно, через что вы проходите сейчас. God, но если вы дитя Божье, he has store for you a suddenly, он приготовил для тебя внезапность. Потому что он уже готов высвободить пророческие слова, которые он говорил в жизни людей. And suddenly, и внезапно there was an earthquake. произошло землетрясение. Потрясение всей тюрьмы. Chains fell off, оковы пали. And they were free. Они были свободны. God's ready to break some chains and set some people free. Бог уже готов освободить тех, кто в оковах. God is ready to work on your behalf because you're part of what he's doing in the last days. Бог готов уже работать с тобой, с теми, кто готов к последнему времени. But there have been times where I've read this passage. Но были времена, когда я читал это местописание. And my thought was, моя мысль была такова. Who worships after midnight? Вообще-то, кто вообще молится и поклоняется Богу в полуночь? In prison, в тюрьме. After they've been beaten, после того, как их побили, and flogged, оплеваны или там, and сказать, put in chains. И поставлены в оковы. Who? Кто?
кто будет поклоняться после ночи, после полуночи. Not most of the church that I know today. Это не похоже на церковь, которую я знаю сегодня. They'd be complaining. Сегодня бы церковь сказала, начала бы жалиться или жаловаться. God, why did you let this happen? Боже, почему ты это позволил произойти? God, where are you? Боже, где ты был? Where did you go? Где ты, куда ты ушел, когда это происходит? Because это все? The church today церковь сегодняшнего времени more concerned about convenience. Она приспособилась или заботится о том, что удобно для нее. God, make my life convenient. Боже, сделай мою жизнь прекрасной. But you see, to get in on what God's doing, но для того, чтобы войти в то, что Бог делает, we step out of our life and step into the life that He has. Что происходит? Мы отходим или же откатываемся назад в своей жизни, чем более того, чем идти вперед. And when we do that, когда мы откатываемся назад, we know that in all things, мы знаем, что все God is leading in our life. Что Бог делает для нашей жизни. Who worships after midnight? Кто поклоняется в полуночь, in chains, когда ты в оковах, когда ты побит? Those те, who truly know their God. Кто знает своего Бога во истину по-настоящему. Because they know, они знают, that the prison doesn't change God. Что тюрьма не меняет самого Бога. The prison doesn't change what God is doing. Тюрьма не меняет того, что Бог делает. They know the chains really can't bind them. Они знают, что оковы не могут их удержать. They know that the beating really can't stop them. Они знают, что побивание или же то, как их побили, не может остановить их. Because they know their God. Почему? Потому что они познали своего Бога. And true worship, настоящее поклонение, истинное поклонение, is intimacy with God. Это личные, персональные отношения с Богом. True worship is knowing God. Настоящее и истинное поклонение — это познать Бога. Worship is something that comes out of the heart. Поклонение — это то, что исходит из нашего внутреннего сердца. And worship is something that takes place because we have experience with God. Это то место, когда мы переживаем личные отношения с Богом. And in the experience with God, God gives revelation. В этом познании Бога мы получаем откровение. And then in the revelation, we worship God by giving Him praise. И в этом откровении мы произносим благодарность в то место, что нам открыто. And the more we worship, чем больше мы поклоняемся, тем больше откровения мы получаем. И мы доводимся до такого состояния, получая это откровение, что мы становимся этим откровением для других. In worship, в поклонении мы come into the presence of God, or God comes, God brings His presence. Мы входим в Божье присутствие, либо Он делает откровение, то есть Он своим присутствием приходит к нам. And worship, поклонение, is what changes us. То, что меняет нас. Worship is what strengthens us. Поклонение — это то, что дает нам силы. Worship is what empowers us. Поклонение — то, что дает нам именно вот власть и силу как бы вот сверхъестественного. When you worship God out of the revelation that He gives, когда вы поклоняетесь Богу от откровения, которое Он дает нам, you know God never changes. Тогда ты понимаешь, что Бог не меняется. Somebody got it. Кто-то получил уже, да? God never changes. Бог никогда не меняется. Have you ever thought, because of your current circumstances, maybe God changed? Может быть, вам приходила мысль от ваших обстоятельств, в которых вы находитесь, может быть, Бог поменял свое мнение? Have you, maybe God changed His mind about you? Может быть, приходила такая мысль, может, Бог вообще по-другому обо мне думает? When seemingly bad things happen, what happens to your faith?
Когда реально плохие вещи или обстоятельства приходят, меняет ли это нашу веру? Where's God? Где Бог? What happened? Вообще, что случилось? Well, nothing happened. Ничего. God's still the same. Бог всегда один he и тот же. The same way about you that he always has. Он всегда чувствует о тебе то, что он he чувствует. Hasn't left you. Он никогда не оставит тебя. He's not mad at you. Он даже не злится на тебя. But you see, the enemy, the devil, is a liar. Но враг наш, он лжец. And when we don't really know God and we experience something that we don't understand, когда мы не совсем понимаем Бога и переживаем то, что нам непонятно, the enemy begins sowing doubt into our heart. Тогда сеется семя сомнения в наш разум. Questions. Вопросы. And we begin to reason and make conclusions. Мы начинаем делать вывод, начинаем причины искать. And we rely on our natural thinking. И мы начинаем базировать или же основываться на наших естественном мышлении. Which always seems to separate us. И это мышление зачастую отделяет нас. From where we once were in God. От того места, где мы были с Богом, где мы познали Бога когда-то. Понимаете, о чем я говорю? Нет? Кто-то есть, кто понимает, о чем я говорю? Мы начинаем думать, thinking. Мыслить. And then we think, well, we've done something. А потом начинаем думать, а что-то мы, наверное, сделали не так. Тогда приходит мысль, я не могу войти в его присутствие, потому что что-то неправильно во мне. And as long as the enemy can keep you from truly worshiping God, до тех пор, пока враг держит тебя от истинного поклонения, then he'll keep you from really hearing the revelation, seeing и он будет удерживать тебя, чтобы слышать откровение that you're needing for your breakthrough. В то время, когда тебе нужно слышать это откровение для твоего прорыва в твоей жизни, обстоятельств, в которых ты находишься. Ты начинаешь основываться на своем мышлении, которое говорит, какое это положение между тобой и Богом. Но Писание говорит, те, кто знают своего Бога, то, кто имеет личные отношения с Богом, те, кто приняли откровение, верили это откровению, они верили тому, что они слышали, а не тому, что они видели. Они верили то, что слышали от Бога, вместо того, чтобы видеть, что происходило. Они верили, что Бог один и тот же, Он не меняется. Его обещания, да и аминь. И Бог не оставил. Он не просто переместился. И поклонение Ему тем же образом, потому что это поклонение в личных отношениях с Ним. У Павла и Силы не было страха, когда они были в тюрьме. Не было страха. Не было страха, потому что у них было откровение от Бога. Они знали, кто Бог. И они знали все, что они могли сделать, это, чтобы иметь чистоту мыслей, вернуться к поклонению. У вас когда-нибудь было такое состояние, что вы не чувствовали, что нужно, или иметь чувство поклонения? Было такое состояние? Не хочу поклоняться. Anyone here ever pout or cry or murmur, complain? Кто-нибудь здесь у вас, или среди нас, постоянно как бы сетовал на жизнь? No, not here. Но no, нет, здесь никто не сетует на жизнь. Yeah. Вообще украинцы не жалуются на тяжелую жизнь. Все нормально, мы все такие сильные, да? See. Да. Where are we? 10 minutes. Где мы там? 10 минут осталось. Ну ладно. On March
30 марта 1985 года. На встречу с девушкой, которая позже стала моей женой. I just happened to be in the same town that her parents lived in. Я был в том городе, где жили ее родители. My brother lived in. Мой брат там жил в этом so городе. They schemed together. Они согласились, как бы это договорились and вместе. Set us up on a blind date. И они нас подставили на как бы такой не знающий на как бы на встречу или как бы сказать. На слепое свидание. Я не знаю, что в Украине такого слова нет, но бывает. I was 1 year out of the university. Я как раз закончил университет год назад, типа по времени. While in the university, my last 2 years, I pastored a church. А последние два года моего университета я был пастором церкви. I was very accustomed to going on blind dates. I was very used to, or... Да, я как бы привык к тому, чтобы мои или встречи были ну, не с незнакомыми людьми. Я как бы привык к таким вещам. Because the grandmothers at the church, потому что часто бывает, что бабушки в церкви, мамы в церкви, the да, church, тети, wanted me to meet their чтобы, granddaughters, да, потому что, как всегда, эти женщины хотят, чтобы и, я встретился с их ним, с ихними дочерьми, внучками, так тому подобное, то подобное. And so I thought, okay, я подумал, ну ладно, another blind date. Еще один, как бы, встреча вслепую. Already a year out of university, and I did not have a wife. За все года в университете я так и не женился. I said, when, God? Я говорю, Боже, когда я женюсь вообще? Где та женщина? So I meet this girl. И вдруг я встречаюсь с этой женщиной на этой встрече вслепую, да? And I was like, whoa! А я думаю, ух, ничего себе! I'm saying, God, I think I finally met her. Я говорю, Боже, наконец-то я ее встретил. Аллилуйя. Точно, Бог, ты чудесный Бог. А я, ох, я думаю, меня как будто по голове ударили. We spent 5 hours that night together. Мы провели 5 часов того вечера. I got in before we left. Before I left. Перед тем, как мы разошлись. I knew that she was only home for the weekend. Я знал, что она только приехала домой посетить родителей на воскресенье. And that she was going back to her university. И на следующий день или там она должна уехать в свой университет. And so I lived in a town way out here in West Texas. А я жил как раз в городе, где западный Техас. My brother and her parents' town was over here. А мой брат жил и ее родители вот в этой части Техаса. And her university was down here. А ее университет, где она училась, был вот здесь, в этом городе. A long way from where I was. Я хочу сказать, длинный-длинный путь, чтобы But до этого доехать. I'm thinking, I like this girl. А я говорю, а мне она так нравится. And so, when Итак, I said goodnight to her, тогда, когда я сказал «до свидания» ей, I said, you know, I don't ever get down to her town, which was called Waco. Я сказал так, я никогда не имел причину приехать в Waco. Это тот город, где она училась. But if I ever do, но если даже бы мне удалось поехать туда, you? Тогда, если у меня получится быть у тебя в городе, можно позвоню? А я не знал, она вообще заинтересована во мне, как я в ней. But she said, sure, and gave me her phone number. Она говорит, чего, нормально, вот тебе мой номер телефона, позвони. So I got into my car to leave. Я сел в свою машину, чтобы уехать. And I said something like this. Я сказал себе примерно так. Слава Богу! Я нашел ее, Господи, нашел ее. I drove 2 hours back to my home. Я 2 часа ехал домой. I couldn't stop thinking about her. Я не мог остановиться, чтобы не думать о ней. I got home that night. I dreamed about her. Я пошел спать, и я сны начал видеть о ней. I got up the next morning. I was утром проснулся, начал думать о ней. And I thought, I've got to find a way. Я сказал, мне нужно найти причину, чтобы поехать туда в Вайко. Она там живет. I'm up here. А мне здесь жить. I gotta get away мне нужно найти причину приехать туда.
There was a burning in me. Внутри был пожар, такое вот состояние жгло меня от этой любви. I think I was already in love. Я думал, я уже готов, я в любви, вот змея это все поглощает. And so I was thinking. Я думал. How do I get back? Как туда доехать? Поехать туда, в этот город. Well, I had to go to Dallas. Мне нужно было поехать в Даллас. That next weekend. В то, как бы на следующую неделю. And Dallas. Waco was 2 hours from Dallas. От Далласа Waco через 2 часа езды. And I thought, я думал так, а? That's close enough. Это достаточно коротко. She won't know. Она не будет знать. I'll just tell her I was coming through her town. А я скажу ей, я проезжал мимо. So I called her on Wednesday. В среду я позвонил ей. I didn't know if she really was interested in seeing me. Я не знал, она заинтересована была во мне или нет, хотела она меня видеть или нет. But I was willing to take the risk. Но я делал, как бы, рисковал. And so, сознательно рисковал. When I called her phone number, her roommate answered the phone. Когда я позвонил ее телефон, ее, как сказать, как roommate, соседка по комнате подняла трубку. I said, could I speak with Lisa? А я говорю, а я с Лисой могу позвонить и поговорить? Said, Lisa's not here, she's at church. А в ответ мне сказали, Лисы здесь нет, она в церкви. Да. А мне так аж интересно стало, она в церкви. She'll make a good preacher's wife. Наверное, она будет хорошей женой пастора. And so I said, would you tell her Paul called? Я говорю, скажи ей, передайте, пожалуйста, Павел звонил, то есть Пол позвонил. And the roommate said, oh, Paul Cheatham? И в ответ эта соседка по комнате говорит, о, Пол Читом? Я говорю, да. I said, well, yes, Paul Cheatham. Я сказал, конечно, Пол Читом звонил. You just tell that girl I called. And скажи, что я звонил ей. I'm gonna call back. Я позвоню обратно. Аж причесался. And I did. И я перезвонил. And I went down there that weekend. И я поехал туда именно те выходные. And I went another weekend. И я поехал еще на одни выходные. И еще на одни выходные. И еще одни выходные. And now 35 years later. И теперь, 35 лет спустя, I'm still married to that girl. Я еще в отношениях с этой прекрасной женщиной. And I want you to know something. Хочу вам нечто сказать. That girl knows me better than anybody does. Та девушка знает больше меня, чем кто-либо другой. And I know that girl better than anybody И я знаю ее больше, чем кто-либо другой. And as well as she knows me, she still loves me. И настолько, сколько она знает меня, она продолжает меня любить. I can honestly say she loves me unconditionally. Я могу сказать, что безусловно, любовью она меня любит. And I love her that way as well. И я также ее люблю безусловно любовью. And we have grown in our relationship. Мы выросли в наших отношениях, мы росли вместе. Because we've spent time with each other. Потому что мы проводили это вместе, мы жили вместе. We've been intimate with each other. Мы были очень близки друг с другом. And I enjoy the time I'm with her. И я наслаждаюсь этим временем, когда я с ней. But I want you to understand something. Я хочу, чтобы вы поняли нечто. Even though she is the love of my life, несмотря на то, что она любовь моей жизни, she's not my first love. Но она не первая любовь. Because God Потому что is Бог my first love. Моя первая любовь. Because there was a day, Потому что был тот день, I met God. Когда я встретился с Богом. I was smitten. Меня как будто кто-то ударил. Я был потрясен. Я не мог поверить себе, что Бог с Вселенной мог иметь отношение и посмотрел на меня. Я пережил Бога. And there was this pounding in my heart. И в моем сердце вот этот стук. I gotta do that again. Что призывающий меня, я должен встретиться с ним опять. Kind of я должен еще раз иметь это отношение с Богом. Я должен поехать туда, то место, как бы. And I found out the way to get there was through worship.
И я нашел этот путь, путь поклонения. I found out that through worship I began to know him. И я знаю, что только через поклонение я могу познать Бога. Я знаю, что Он познал меня. Он знает меня больше, чем кто-либо. Он знает обо мне все. Плохое, худшее и ужасное. И Он любит меня любовью вечной. Даже когда я был в ужасном состоянии, Он призвал меня. Он протянул руку свою. Look me up. Он увидел меня, посмотрел на меня. He said, the way has been made open for you. И он сказал, я открыл тебе путь. You have complete access to me. Ты имеешь доступ ко мне. And I have found that throne of grace. И я нашел это место благодати. You see, it's no longer a throne of judgment for you and me. Потому что Бог уже не судит нас. Because judgment was passed on Big Brother Jesus. Потому что весь суд он переложил на плечи Иешуа Мессии. So that for you and me it's a throne of grace. Поэтому для нас этот престол благодати открыт. He's at that throne of grace. И у нас есть этот престол благодати. And you have access. И у нас есть доступ. The one who knows you better than you know yourself. Он знает вас лучше, чем вы знаете сами себя. The one who loves you better than anyone loves you. Он любит вас больше, чем кто-либо другой. The one with whom you get to know will transform and change your life. Это тот, кто изменит вас и изменит вашу жизнь. You and I have access. Мы имеем доступ. Through worship. Через поклонение. To come right into His presence. Чтобы прийти прямо в Его присутствие. I'm seated with Christ in heavenly places. Писание говорит, что я уже посажен на небесах вместе с Мессией. I'm there, я там. But He's also here. А Он также здесь. Because I am His temple, потому что я являюсь этим храмом, где Он пребывает. So worship is not over there. Поклонение не только вот там. Worship's not there. И поклонение не там. Worship's not at that church. И поклонение не в той церкви, или не в той синагоге, или в том городе, или в том месте. Worship. Поклонение. Is right here. Оно вот тут. 24/7. 24/7. 24/7. 24/7. You step into the presence of Можешь Almighty God. Войти в присутствие всемогущего Бога. 24/7 you worship Him. 24/7 вы поклоняетесь and Богу. He'll manifest His presence. И Он проявит свое присутствие. 24/7 He will manifest not just His presence, but His character. 24/7 не только проявит свое присутствие, но и свой and when характер. He manifests His character, когда Он проявит кто Он есть, you will once again discover through that revelation, вы обнаружите через откровение, He is what I need right now. Что Он есть тот, кто мне нужен прямо сейчас. He's my answer right now. Он ответ для He's меня сейчас. Right now. Помощь для сейчас. He is willing right now. И Он готов сделать это сейчас. I have access to him. У меня есть доступ к Нему. That he is Все, что right Он now. Есть прямо сейчас. The devil is a liar. Дьявол, он лжец. You have a relationship with God through the blood of the Lord Jesus Christ. У нас есть отношения с Богом через кровь Иешуа Мессии. You have access into His throne room, into His presence. У нас есть доступ более сильнее, чем просто Его присутствие. You speak His name. Мы провозглашаем Его имя. He's there. И Он здесь. You worship Him, He manifests His presence. Как только мы поклоняемся, Он открывается для нас. Everything you and I need to become everything He's called us to be. Нам все, что необходимо для нас, Он в то, что чему Он нас призывает. Is found in His presence. Находится в Его присутствии. God has not forgotten anyone here. Бог никого не забыл здесь присутствующих. Your God of creation. Вы Его творение, и Он знает вас, you. Любит вас. I don't care what you've done Независимо, что бы вы ни сделали в прошлом, I don't care what you did yesterday. Да, мне все равно, что вы сделали вчера. You still have access to the throne of grace. У вас есть доступ к трону благодати и престолу благодати через кровь Иешуа Мессии. And when you step into that place, и когда вы входите в это присутствие, through worship, через поклонение. The confusion will leave. Вот это вот сомнение, или оно уходит. The chaos will leave. Хаос в голове, он уходит. The lies will be exposed. А
ложь будет раскрыта. And his grace will be released on you again. А его благодать раскроется над тобой опять. And again. Еще раз. And again. Еще раз. And your faith will be strengthened again. И тогда ваша вера утвердится в нем. Why do we worship God? Почему мы поклоняемся Богу? Потому что нам нужно Его присутствие. Нам нужна Его сила. Мы должны слышать Его голос. Нам нужно Его откровение. Он нас призвал к этому. Вы не сможете быть тем, кем вы призваны быть без этого. Я хочу ободрить вас всех. If when you open your mouth, it's noisy. Мне все равно, когда вы открываете свой рот, это просто набор слов, это шум. Because he just wants your worship. Он хочет просто твоего поклонения. And you can worship at any time and at any place. Вы можете поклоняться в любое время, в любом месте. And step into presence. Вступая в это присутствие, откровение and victory. И победу. You're not left out. Ты не, You're not left out. Тебя, как бы сказать, ты Every не, promise God has ever made. Ты не одинок. Бог It's yours. Исполнит всякое обетование. But you'll learn to step into it. Но нам научиться нужно входить в Through Него worship через поклонение, and knowing your God. Чтобы познать своего Бога. The devil is a liar. Я еще повторю, дьявол, он лжец. What God reveals to you in worship Когда Бог открывается тебе в поклонении, это будет истина для, о нем для тебя. Аминь. Давайте прославим Его. Let's stand together. Давайте мы встанем. We just want to pray for breakthrough. Я бы хотел, чтобы помолиться сегодня за этот прорыв. Breakthrough. And break into. Прорыв и то, чтобы войти. So if you want prayer tonight, I'm going to ask you just to come forward. Если вам нужна молитва сегодня, я приглашаю вас сюда.